ситцами себе ничего позволить не могли. Потому что ситцевая шуба в минус 30 прохладна. Из-за тебя. Да чтобы у тебя рот на пятке вырос, чтобы тебе как жрать, так разуваться. Пин-код гамбургский. Максим, Вы кто? великолепно. Вы кто? Максим Николаевич, ну, понял, извините, пожалуйста, не останавливайтесь, продолжайте негодовать. 25 лет. Как один день, вот, буквально. Сейчас все могу себе позволить, да. Есть буду 3 раза в день. Ты когда-нибудь пакеты полиэтиленовые стирал? Нет. А для других, а? Скунса тебе в однежку. Зубы сделаю. Зубы себе сделаю, понимаешь? Мне же раньше зубы-то зачем? Не нужны были. 20 лет и зубы не нужны. А что, зачем? Зачем мне зубы? Соленый кипяток, его жевать не надо.